Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые дамы и господа, сегодня мы проводили пятый комитет, комитет экономического сотрудничества между Украиной и Россией. И действительно приятно, что только за 2009 год мы провели два заседания экономического комитета. Весь этот год, предыдущий год, работали под комиссии по каждому направлению отрабатывали те приоритеты, а их 11 было намечено на третьем комитете, отрабатывали внедрение в жизнь этих приоритетов, достижение результатов. И сегодня, когда мы смогли встретиться снова такими командами, которые представляют значительные части нашего правительства, мы смогли подвести итоги, как эти 11 приоритетов сегодня достигаются. И приятно было констатировать, что, во-первых, по главному нашему направлению – это усиление торгово-экономического сотрудничества, даже невзирая на кризис, мы продолжаем строить кооперационные отношения. Мы подписали уже протокол на 2009 год о кооперации между нашими предприятиями украинскими и российскими, что дало возможность увеличить производство в том числе в машиностроительном комплексе. И сейчас мы готовим до конца года подписание протокола на 2010. И, безусловно, эти кооперационные связи нас еще многократно усилит. Мы говорили сегодня о таких важных наших стратегических направлениях, как авиастроение. И украинская сторона вышла с предложением рассмотреть возможность еще более плотного сотрудничества в сфере авиастроения. Потому что в 2009 году мы провели полное оздоровление авиационных заводов дали им, по сути, вторую финансовую жизнь, поставили их на ноги, объединили наши авиационные предприятия. И сейчас, я считаю, было бы очень правильным продолжить добрую традицию, которая была в 2009 году, когда мы подписали тройственный контракт на поставку наших самолетов «Ан» между Украиной, Россией и и третьими странами, которые готовы или покупать самолеты Ан, или ремонтировать у нас самолеты и двигатели. И если мы сегодня сможем более плотно объединить наши авиапромы и дать им возможность работать на общих рынках, вместе кооперироваться и проектировать, производить самолеты, я думаю, что мы действительно можем достичь очень серьезных результатов. Конечно же, важно сегодня и оценить нашу работу в топливно-энергетическом комплексе. И могу сказать, что как бы сложно не было, но в 2009 году, после того, как мы подписали стратегический контракт на 10 лет по обеспечению Украины природным газом из России и транзит российского газа через территорию Украины в Европу, этот год у нас прошел абсолютно спокойно. Да, Украине было тяжело каждый месяц четко, как часы, платить за газ. Но это первый раз за 18 лет, когда Украина заплатила своевременно. И кризис этому не помешал. И, конечно, тот шаг, который сделала правительство России Владимир Владимирович Газпром о том, чтобы не начислять штрафные санкции сегодня Украине в 2009 году, мы ценим это, и это помогает Украине сбалансировать НАК «Нефтегаз», сбалансировать всю нашу работу. И сегодня мы уже смотрим стратегически еще на одну отрасль, на ядерную энергетику. И мы имеем сегодня несколько важных документов, которые практически уже готовы к подписанию. Это стратегический договор, точно так же до 2015-2020 года по обеспечению Украины ядерным топливом. Это совместная достройка третьего и четвертого на Хмельницкой атомной электростанции ядерного блока. Я думаю, что эти направления, в том числе и совместный центр по обогащению урана, говорит о том, что у нас еще одно стратегическое направление развивается. Я уверена в том, что э, все, о чем мы сегодня говорили, более трех часов работая на уровне двух правительств, имеет очень серьезную поддержку со стороны двух правительств, и мы готовы э, наши планы э, достигать, наши цели достигать. Говорили также о сотрудничестве э, в космосе. Мы э, говорили о том, что система ГЛОНАСС, это глобальная навигационная спутниковая система, она может значительно сильнее работать, если Украина будет неотъемлемой частью этого проекта, и Украины есть для этого все необходимые ресурсы, и именно поэтому мы сегодня обговорив аспекты сотрудничества, готовы это сотрудничество углублять и развивать. Также важно для наших стран построить правильное сотрудничество в развитии нанотехнологий. И в протоколе, который мы сегодня будем подписывать вместе с Владимиром Владимировичем, заложены те направления нашей совместной деятельности, которые дают возможность согласовать темы наших совместных научных работ по дальнейшему изучению и внедрению нанотехнологий. Я думаю, что это одно из важных направлений нашего сотрудничества. Я думаю, что все гуманитарные программы, о которых только что сказал премьер-министр России. И плюс те гуманитарные программы, которые предлагает Украина, действительно дадут нашим народам ощущение того, что никуда не девается совместная история, что праздники, которые, собственно, есть результатом наших общих побед, они ценятся, уважаются и будут достойно праздноваться в Украине. Я знаю, что проведение таких совместных рабочих встреч, как пятое заседание экономического комитета, позволит и далее сделать работу между нашими странами, между нашими правительствами стратегической, взаимовыгодной, прагматичной для двух стран, усилит суверенитеты наших стран и даст надежду нашим народам на процветание. Я хочу поблагодарить и Владимира Владимировича, и всю российскую команду за эффективную работу сегодня и за эффективную совместную работу в течение этих двух лет. А сейчас, я думаю, после нескольких вопросов мы сможем подписать протокол, который мы отработали совместно, который подводит итоги нашей совместной работы и формирует цели на короткосрочную и долгосрочную перспективу.